Пацаны, в общем, история такая, вот Приора, болячка, значит, у всех, у них. Что стучит сзади, справа? Такой стук вот непонятный, знаете, когда едет машина по таким несерьезным вроде как кочкам, и идет дребезжание, типа как вот задняя полка получается. Но это не полка. Все кидаются менять, значит, вот эти бублики. Вот я тоже себе ставил СС-20 обрезиненные, которые должны вставляться сюда. Получается. Все переваривают, бывают шайбы вот здесь, делают уплотнение другое. Все меняют отбойники, стойки, ставят сюда антискрипы, сайлентблоки меняют, пружины меняют. То есть все меняют, а эффекта никакого. Думают, что может сайлентблок в балке. Так вот, пацаны, я тоже много уже смотрел. Уже задолбался 10 раз стойку снимать, одевать. Просто советую всем посмотреть не на стойку. Получается, вот лючок бензобака. И идет патрубок, который до бензобака. Вот, вроде, казалось бы, все закреплено, все нормально, все бомба. Но, когда делаешь вот так, то есть вот слышите, да? Не знаю, как на видео слышно, не? Вот стук идет. А с салона этот стук, его вообще прекрасно слышно. Вот, то есть, не знаю, слышите или нет. Ну, в общем, получается, вот это болячка. Здесь можно резинку какую-то поставить, проставку, чтобы растянуть между лонжероном. И эффект будет, пацаны. Стука не будет. Поэтому все кидаются менять все подряд. Здесь резинки ставят на сиденьях. Разные уплотнители. Придумывают много версий, но ничего не помогает. Ну, может, вот, пацаны, кому-то поможет это видео. Посмотрите у себя все вот эту хрень. Как-то так. Всем удачи.